Когда в мире животных случаются трагедии, чаще всего в этом виноваты люди. Но если все же человеку удается исправить чью-то ошибку, предшественников этого, по мнению окружающих, это выглядит как настоящее чудо. Так вышло и с героями этой истории, которая произошла близ одной из бурных рек Восточной Сибири. Весенним утром мужчина решил порыбачить в реке, расположенной неподалеку от деревни. Отправился на рыбалку, с собой он прихватил снасть без поплавка. Молодой человек решил половить нахлыстом в надежде добыть форель или омля. В качестве места для рыбалки он выбрал открытое место, лишенное деревьев, чтобы лучше было закидывать удочки. Берег реки предварительно прикормил. Затем мужчина резким взмахом отправил приманку в воду, и поклевка не заставила себя долго ждать. Вскоре в садке у рыбака плескалась парочка форелей и увесистый хариус. Войдя в азарт, он выуживал одну рыбину за другой. Радуясь хорошим поклевкам, парень не заметил, как к нему сзади подошел маленький медвежонок. Потому как мохнатый зверек смотрел на улов, было ясно, что косолапый голоден. Видя, что человек не проявляет к нему никакого внимания, медвежонок стал рычать. Удивленный парень обернулся и увидел лесного гостя, подбирающегося к сачку с рыбой. Рыбак слышал разговор в деревне, как рыбака укусил медвежонок. И рыбак проявил сострадание, угостил малыша жирным хариусом. Медвежонок взял скользкую рыбину и с радостью принялся ее уплетать, съев половину. Косолапый гость отправился с оставшейся частью в ближайшие заросли леса. Парень, сочтя, что долг перед природой выполненным, продолжил рыбалку. Вскоре клев возле берега прекратился, рыба отошла к середине реки. Мужчина, облаченный в глубокие болотные сапоги, решил зайти в воду, чтобы забросить снасть подальше. Это принесло свои плоды, и рыбак в течение получаса поймал еще 3 рыбины. Каково же было его удивление, когда он рядом с собой увидел стоявшего в воде медвежонка, того самого, которому он недавно давал рыбу. Лесной зверь был такой маленький и, похоже, не умел ловить рыбу, а смотрел рыбаку в глаза и изредка переводя взгляд на рыбу, плескавшейся в садке. Парень вышел на берег и дал косолапому еще одну рыбину. Тот, взяв хариуса, снова отправился в лес. Парень, удивленный таким поведением зверька, решил проследить за медвежонком, держась от него на расстоянии, чтобы не напугать его. Бурый малец бежал по лесной тропинке, с трудом удерживая в зубах скользкую трепещущую добычу. Пройдя метров 50, он растворился в зарослях ивника. Подгоняемый любопытством, рыбак аккуратно раздвинул ветки и увидел на поляне, скрытой от посторонних глаз, в густом кустарнике, там в сумраке леса. Он увидел лежащую на боку медведицу, она с трудом дышала и, по всей видимости, была сильно ранена. Парень определил по этапу багровых капель на пожухлой траве, ведущем к телу бурой хищницы. Ранение было очень серьезным, и медведица не могла самостоятельно передвигаться и охотиться. Теперь рыбаку стало понятно, кому косолапый малыш все это время носил рыбу. И почему укусил рыбака из деревни. Видать, не дали ему рыбы, так он отомстил им за это. Решение он принял мгновенно. Вернувшись к берегу, парень взял садок с форелью и хариусом. И потом он отнес улов раненой медведице и ее детенышу, не подходя близко к бурой хищнице. Рыбак оставил свой улов в паре метров от нее, рыбачить в тот день он больше не стал. И, собрав снасти, отправился домой. Об увиденном в лесной чаще парень сообщил в районное управление охотничьего хозяйства. Затем показал место, и помощь подоспела вовремя, и зверя удалось спасти. Скорее всего, медведица встретила на своем пути браконьеров, которые хозяйничали в этих лесах. Своими действиями рыбак исправил ситуацию, парень сохранил сразу 2 жизни. И, укрепив в сознании медведицы веру в то, что не все люди жестокие убийцы, которым чужды забота и сострадание.
Друзья, если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. И если вы впервые на моем канале и еще не подписаны на мой канал, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную историю из жизни, которая выйдет уже совсем скоро. Всем пока!